Официальный партнер канала УТП Банк. Кредиты наличными от 15 до 750 тысяч рублей на срок от 12 до 60 месяцев. Ставка от 14,9%. Ссылочку на онлайн-заявку в описании под видео. Подробности в группе ВКонтакте. Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня у нас на столе не мелкий пакет, как обычно, а настоящая посылка с паяльным феном внутри. Покупка у меня была не совсем удачной, сейчас ведется спор, о котором расскажу в отдельном видео. Ссылку я вам оставлю, но не спешите пока с покупкой. Дождитесь спецвыпуск с результатами моего спора. Вкратце, спор был из-за задержки доставки. Вместо обещанных 20 дней прошло 30. Пока давайте откроем посылку, посмотрим, что нам почтовые голуби прислали. Под толстым слоем упаковки находим такую коробочку. Немножко мятая, но посмотрим, что у нас там внутри. Так, сверху находим инструкцию. Инструкция полностью на английском языке. Дальше идет сетевой шнур, как от компьютеров. Подставка под фен. Так, какая-то коробочка у нас внутри. Ага, это запасной нагревательный элемент фена. Мы пока уберем. Так, дальше это у нас дергалка для микросхем. Небольшой кусочек медной оплетки для того, чтобы убирать излишки припоя. При поискании фолию. 3 насадки сопла. Так, в такой коробочке непосредственно фен с разъемом стандартным и база. Все, что было в коробке, поставляется одним комплектом, то есть ничего дополнительно оплачивать не нужно. Название у нас китайское, не знаю, как воспроизвести, ну, какой-нибудь там Юе, что ли. Самое главное, это цифробуквенное обозначение 858D+. То есть таких паяльных фенов выпускается в Китае очень много. В любом случае, паяльный фен 858D будет приблизительно одинаковый. Здесь у нас окошечко с цифровым термометром, дырочка для калибровки, кнопка увеличения температуры, кнопка уменьшения температуры, регулятор подачи воздуха, выключатель и 8-контактный разъем под сам фен. По бокам у нас есть отверстие для крепления держателя. Держатель можно зафиксировать как справа, так и слева. В держателе есть магнит, а в паяльном фене гиркон. То есть, когда вы будете класть сюда фен, то система будет включать продукты. На задней панели есть разъем под заземление. Таким образом, можно будет соединить плату, которую вы паяете, с общей системой заземления. В разъеме встроен предохранитель, который можно достать оттуда. Подергиваем его вверх. Здесь мы видим предохранитель. Мощность устройства 700 Вт. Длина сетевого шнура где-то 1 метр. Если вам нужно больше, то можно будет заменить его на любой шнур от компьютера. Так, теперь давайте подключим фен в разъем. Разъем закручивается, так что ничего не выпадет. Все отлично, прямо как на модных паялках. Дорогих причем. В комплекте также идут 3 сопла. Поставим какой-нибудь, ну, например, средний. Ставится все очень легко. Здесь борозды есть специальные. Поворачиваем по часовой стрелке, и он закрепляется, все не будет выпадать. Все отлично держится. Все, включаем розетку. Фен подул горячим воздухом. Так, сколько здесь максимум можно накрутить? — 450 градусов максимум можно выставить. Проверяйте, поставить. Так, давайте поставим что-нибудь поменьше, а то я тут сейчас надую на монитор, он у меня тут сгорит. Ставим сюда. Ага, как его?
Вот как-то так. Продувка закончена. И он сам отключил питание вентилятора. Поднимаем его. И он очень быстро выходит на рабочий режим. Практически время необходимо такое же, как на время, чтобы прицелиться куда нужно. Прицеливаться даже нужно, наверное, дольше. Так, кладем его обратно. Температура спала. Все, он сам себя продул. Таким образом, он у нас не будет перегреваться, корпус от этого не расплавится. То есть все очень хорошо реализовано, надежно. Как выяснилось, температура на выходе совершенно не соответствует ожидаемому, поэтому прибор обязательно нужно откалибровать. Для этого возьму выносную термопару для мультиметра. Термопару помещу внутрь сопла и включу фен. Его можно так расположить, чтобы гиркон не сработал. Подождем, когда температура выровняется. Как видим, реальная температура совершенно не соответствует ожиданию. Вместо 195 тут 250. Отверточкой через калибровочное отверстие крутим потенциометр. И пытаемся добиться равенства значений. Ну вот как-то так. Теперь потренируемся на негодной плате впаивать и припаивать детальки. Для этого возьмем пинцет. Без пинцета нам здесь делать совершенно нечего. Если такого у вас нет, то обязательно купите. Включаем паяльный фен. Я выставил температуру 340. Возьмем вот эту вот микросхему, отпаяем. Нижнего подогрева у нас нету, поэтому сначала прогреем плату. Для того, чтобы плата не треснула. Разогрев должен быть равномерным и по возможности плавным. Сразу греть в одном месте до температуры 340 я считаю, что не нужно. Компьютерные платы обладают очень высокой теплопроводностью, поэтому греть надо хорошо, очень долго. Так, повернем. И теперь можно приступать к нагреву самой микросхемы. Флюс нам на данном этапе не нужен, потому что мы только отпаиваем. Проверяем, двигается ли микросхема. Пока ничего не поднимаем. Так, все, пошла двигаться. Убираем фен и поднимаем вертикально вверх микросхему. Поднимать нужно именно вертикально вверх, потому что рядом находятся еще другие детальки, которые можно столкнуть нечаянно. Так, теперь возьмем флюс. Я использую флюс-гель отечественный. Нам его нужно очень мало. Очень маленькую капельку распределяем здесь. Так у нас припой расплавится и образуются ровненькие контактные площадки. После этого ставим микросхему. Так, ставится она не хочет. Ну, приблизительно так. Так, теперь выставляем поток воздуха на минимум. Аккуратненько прогреваем здесь все.
Все контакты должны пропаяться. Дождемся, когда припой расплавится целиком. Так, все, расплавился. Слегка прижимаем микросхему, и она припаивается. Готовченко. Давайте вот эту отпаяем. Опять-таки прогреваем вокруг нее плату. Поток воздуха увеличиваем. Ставлю на шестерочку. Все вокруг прогреваем. Так, теперь можно повернуть. Так. И теперь греем саму микросхему. Дожидаемся, когда припой расплавится. Так. Все, подняли. Микросхема наша. Снова возьмем чуточку флюса. Капелька не должна быть большая. Самую малость. И ставим микросхему на свое место. Обязательно ставим микросхему по ключу. С первого раза никогда не получается. Руки немножко трясутся, потому что пью много кофе. Так, снова убавляем воздух до минимума. Плата у нас горячая, поэтому греем сразу саму микросхему. Дуем прямо на нее. Расплавляем припой. Немножко двинем ее. Так, давай, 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 давай. Так. Чуть неровно, но ничего страшного. Теперь нажимаем на нее, и она припаялась. Ну и заодно давайте отпаяем микросхему памяти. Например, вот эту. Температуру опять же 340 градусов выставим. Опять же сперва прогреваем плату, она уже холодная. Греем, греем, перегреем. Уже, наверное, скоро все вокруг поплавится, но плохо пока не сдается.
Ну, что в таких случаях делать? Придется... О, все. Хотел температуру увеличить, но обошлось без этого. Вот она такая под низом у нас. Ну и напоследок эволюционируем до реального ремонта. Починим материнскую плату от ноутбука. Здесь неисправен вот этот вот контроллер питания. Контроллер питания 5 вольт и 3,3 вольта. В общем, этот контроллер я заказал сразу у двух поставщиков в один день. Достанем нашу покупочку. Так, раз. Так, здесь у меня... Здесь я заказывал две микросхемы. Смотрим. Это моя Сулико. Вот она моя Сулико. Ага, пришла не в заводской упаковке. Так. Причем вот та, которая сингапурской почтой, вот та как раз у нас не в упаковке, а просто пакетики. В принципе, они обе 1225C контроллер. Точнее, это TPS 51 225C. Не знаю, микросхеме в пакетике пожалуй, не доверюсь. Вот микросхему из заводской упаковки, из ленты, эту мы впаяем. Так, берем пока. Теперь нам надо отпаять, собственно, дохлую микросхему. Опять-таки нет нижнего подогрева по причине его отсутствия, поэтому греть плату будем термофеном предварительно. В принципе, разница невелика. Так, единственное, тут надо... Нет, так, сначала нужно проверить, как ее... Можно ли ее ухватить и не повредить ничего на плате. Главное, ничего не посшибать во время ее демонтажа. Так, ну, вроде бы нормально. Так, воздуха побольше дадим. Температура 360 градусов. Так, поток чуть-чуть уменьшим. Будем бить на саму микруху. Во время демонтажа ни в коем случае нельзя дернуть плату. Если мы за нее заденем, и она куда-нибудь дернется, то детальки на плате могут сместиться со своих мест. Этого нам не нужно. Мы должны сейчас все отпаять качественно и надежно. Так. На этом месте платы до отмывки было сладкое какое-то вещество, поэтому сейчас карамелью пахнет жженой. Угу. Ну, так, ну, поднять температуру нужно до 370. Ну или сколько он там выдает, я даже не знаю. Калибровал сам, но Китай таки пока что не хотит. Не дается.
Ать. Так, задел конденсаторы, они сшибал немножко. Надо вернуть их на место, пока они не перепутались. Поставим 380. И чуть-чуть увеличим поток воздуха. Плата очень толстая, поэтому она, скорее всего, просто успевает рассеять все это тепло, которое мы на нее подаем. Нет. Так что полный отказ. Так, все, готово. Так, посмотрим, сколько у нас флюса. Ой, посмотрим, сколько у нас здесь припоя ушло на микросхему. Если на микросхеме много припоя, то, соответственно, под микросхемой ее будет недостаточно. Этот нюанс нужно учесть. Если припоя будет слишком много, то он замкнет нам контакты, а если слишком мало, то мы не припаяем новую микросхему. Я пришел к выводу, что контакты новой микросхемы нужно облудить. Необходимо, чтобы количество припоя на старой микросхеме совпадало с количеством припоя на новой микросхеме. Для этого берем, капнем туда немножко флюса. Дай. И обычным паяльником мы это все дело залуживаем. Таким образом у нас добавляется чуть-чуть припоя под микросхему, скажем так. Главное не переборщить. Берем сухой совершенно паяльник, на него немножко наносим припойчика и размазываем по выводам. Теперь надо избавиться от старого флюса на контактах. Ну, заодно, чтобы все это прочистить. Для этого новым флюсом капнем. И дунем сюда феном, чтобы все разогрелось и старый флюс смешался с новым флюсом, со свежим. Новый флюс растворит в себе старый флюс. Таким образом мы тряпочкой можем все это дело убрать, прочистить, не меняя количество припоя под микросхемой. А это важно. Так, теперь берем микросхему, очищаем ее вверх, чтобы можно было видеть ключ. Иначе у нас здесь все будет во флюсе, и мы ключ не распознаем. Так, вот он виден ключ. Положить мы должны вот так приблизительно. Пока что положим рядышком. Плата у нас уже остыла, поэтому сперва мы ее прогреем хорошенечко.
Все потому, что у нас нет нижнего подогрева, плата у нас холодная, на холодную плату лучше не припаивать новую микросхему. Греем просто, держа фен на расстоянии. Так, теперь капаем туда чуть-чуть флюса. Так, берем пинцет и кладем микруху на монтажную поверхность. Вот приблизительно так. Так, теперь ставим на минимум воздух. Температура у нас 380 градусов. Воздух ставим на минимум, потому что иначе мы сдуем микросхему, она у нас припаяется неправильно. Плюс начинает испаряться. Учитывая то, что микросхема долго отпаивалась, мы греем ее достаточно долго. Здесь главное, чтобы микросхема успела усадиться на свои пятаки до того, как испарится весь флюс. Она уже вроде уселась. Заодно конверчики надо на место поставить. Которые у нас сбились. Ну. Дуры. Баки бешеные. Так, вот тот плывет уже хорошо, а этот еще нет. Так, все, на место встали. Вроде готово. Смотрим под лупой, припаялись ли все выводы. Светим при этом фонариком. Потому что если какая-то нога не припаялась, то у нас ничего не заработает. Все, процедура окончена. Микросхема припаялась, проверил под лупой. Плату можно проверять. На этом пока все, дорогие друзья. Подписывайтесь на мой канал. Не забудьте рассказать об этом видео своим друзьям. Ставьте пальцы вверх. Всего вам доброго. Пока-пока.